Доброго времени суток, подписчики и гости моего канала. Всех вас приветствую. И сейчас у меня такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что же вас ждет в ближайшее будущее? Стучит — это более дальние события, гремит — это уже близкие, а на пороге стоит — это буквально что будет вот-вот-вот, буквально с дня на день. Давайте посмотрим. Сейчас подумайте о себе прекрасной, о себе любимой, и будем начинать. Если вы себя сейчас узнаете, когда я вас буду описывать, значит расклад ваш. Если не узнаете, ну, девчоночки, не вы вышли. Спасибо вам за лайки, спасибо за комментарии, спасибо вам огромное за то, что вы есть. Всем вам добра, мира, любви, счастья и процветания. Ну, давайте посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит, гремит, на пороге стоит. Так, вы на данный момент, вот в эту минуту, в эту секунду, в каких энергиях находитесь? Паж Пентаклей. Возможно, думаете о ребенке. Луна перевернута. Ох! Девчоночки, и туз жезлов. Ну, смотрите, вы в данную минуту, в данную секунду, возможно, какой-то длительный период вы просто-напросто не понимали, что вам делать, куда вам идти, куда двигаться, оставаться на месте или уезжать, или, может быть, ситуация с каким-то человеком, какой-то такой длительный период, она вас выбивала, знаете, из-под ног у вас почву выбивала. Но вот сейчас как раз вот тот самый старт, то есть вы для себя вот приняли решение, все, я решила, я делаю так-то, так-то. И вот у вас сейчас вот этот какой-то момент стагнации подходит к концу, и вы близки к тому, чтобы уже принять решение и двигаться дальше. Возможно, вы уже приняли решение. Здесь еще на дне колоды король перевернутый. Для некоторых, возможно, это все связано с мужчиной. С прошлым мужчиной, может быть, с бывшим мужем или просто с бывшим мужчиной. Возможно, из-за него у вас такое состояние подвешенное было, но вот на данный момент вы уже как бы больше пришли к какому-то выводу: все, я иду дальше, все, я иду, я гребу, все, в моей жизни все меняется. Но все-таки радует то, что и Луна перевернутая, и вы, и туз жезлов в прямой позиции. То есть вы уже или уже приняли решение, что делать дальше, или в ближайший день-два вы примете решение все-таки, что вам делать дальше. В общем-то, ваше какое-то подвешенное состояние сдвинулось с мертвой точки. То есть вы для себя уже начали четко понимать, что вам делать и как вам жить дальше. Так, что еще о вас нужно знать прямо сейчас? Колесница, девчонки, вы реально собираетесь, кто-то действительно собирается в дорогу, кто-то собирается переехать, кто-то собирается, может быть, вернуться домой. Четверочка мечей перевернута. Хорошие карты и солнце. Для некоторых кто-то собирается домой возвращаться, и шестерка кубков. Для некоторых вы приняли решение движения куда-то, но движение в лучшую сторону, потому что колесница, карта солнца и шестерка кубков. Для некоторых у вас такая стагнация была на работе, и сейчас наконец-то открываются дороги, и у вас начинается движение. Но мне нравится. А что было у вас в прошлое? Почему вы именно вот конкретно в прошлом так сильно зависали? Что было у вас в прошлом, чтобы вы узнали себя? Что было у вас в прошлом? Обнуление, девочки, нулевой аркан дурака и семерка жезлов. Что-то произошло резкое, судьбоносная карта страшного суда. В прошлом у вас тройка мечей. Здесь могло быть предательство от мужчины, здесь могло быть предательство от друзей, от родственников. Но это было судьбоносно. То есть карта страшного суда и тройка мечей четко говорит, что этого вам бы не избежать. Это по-любому у вас в жизни бы случилось, к сожалению. И вот в прошлом у вас какой-то очень сложный, очень болезненный урок был. И урок был связан с предательством.
Это может быть любимый человек, это могут быть родственники, это могут быть друзья. Для всех по-разному, но предательство вы пережили очень жесткое. И именно из-за этого предательства у вас такой большой период жизни была вот такая остановка. Вы не знали, куда двигаться, вы не знали, зачем двигаться, вы не понимали, что вам делать и куда идти. Но сейчас, девчоночки, колесница, солнце, шестерочка кубков. То есть сейчас, на данный момент для вас дороги открываются. Вы для себя увидели тот самый путь, куда вам двигаться дальше. Хорошо, мне нравится. На самом деле нравится. Так, ну давайте теперь посмотрим. И все-таки стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим. Что же к вам стучит? Какие события к вам стучат? Вы и не думаете, не догадываетесь, возможно, о них, но что-то там уже стучит. Что же к вам стучит? Туз кубков. А с чем связан туз кубков? Шестерочка пентаклей, карта помощи. И тройка мечей перевернутая. И четверка пентаклей. И десяточка жезлов. Ну, смотрите, девчоночки, король кубков. Что вам стучит? Здесь, конечно, к вам может постучаться, конечно же, ваш какой-то бывшенький. Ой, девчоночки, потому что троечка мечей, потому что разбитое сердце. То есть вы проходили урок с тройкой мечей, и вот стучит вам тройка мечей, то есть не сейчас, через какое-то время, но однозначно здесь явится кубковый король, который когда-то вас предал. Явится с новым началом. Давай помиримся, давай попробуем начать все сначала. Я все осознал, а давай все-таки попробуем. Десяточка жезлов, четверочка пентаклей перевернута, тройка мечей перевернута и шестерка пентаклей, карта помощи. Возможно, он придет и попросит у вас помощи, или же с предложением вам помочь придет. Но однозначно, это человек, который продолжительное время сидел в тишине, этот человек нарисуется в вашей жизни с каким-то предложением. Или же просьбой о помощи, или же действительно предложит вам помощь. У каждого по-разному. Вот он действительно с вами не общался, был закрытый, потому что после предательства, извините, ему было стыдно к вам показываться. Но вот теперь этот человек появится в вашей жизни. Это будет не скоро, это может быть месяц, может быть и полтора, это не завтра. Но этот человек явно появится в вашей жизни для нового начала. Он попытается начать с вами снова отношения. Он попытается снова войти с вами в отношения. Как кубковые будут приходить. Кубковые, девчоночки. Но тут, смотрите, здесь тут мечей. Тут с этим человеком нужно быть поосторожней. И двойка кубков. Я бы сказала, что будьте повнимательнее, потому что четко видно, что у вас к этому человеку чувства еще остались, который вот стучится в вашу жизнь. Остались. А давайте все-таки, наверное, на всякий случай уточним. Если этот человек появится в вашей жизни, стоит ли его вообще прощать? Потому что здесь было жестко, и вы до сих пор это все помните. Если этот человек появится в вашей жизни, что вам нужно делать? По мнению высших сил, что вам нужно делать? Девятка пентаклей перевернутая, король жезлов и повешенный. И десяточка пентаклей. И туз мечей. Ну, смотрите, сложные карты вышли. Я вам так хочу сказать. На вот этого, который стучит, вышли кубковые карты. И тут еще вышел жезловый король. Скорее всего, когда появится ваш кубковый, в вашей жизни уже будет мужчина. И опять же, ну здесь очень сложные карты вышли. Я бы хотела сказать, что здесь можно сказать так. Послать его лесом,
Но опять же, ну здесь именно, если этот мужчина был вашей семьей, что у вас есть дети, что у вас есть какое-то совместное имущество, то тут как бы не просто послать, здесь нужно как бы поступить немножечко поумнее и по, знаете, обдуманней, потому что если вы его пошлете, вы потеряете какую-то свою стабильность. Поэтому тут совет карт быть максимально внимательны. Туз Пентаклей, понимаете, вам этот человек и пажик кубком, вам этот человек может принести стабильность, вот какой-то глоток свежего воздуха. И поэтому, если это действительно был ваш муж, и если у вас действительно с ним остались какие-то чувства, то я бы посоветовала к нему просто присмотреться. Возможно, нужно дать ему шанс. Возможно. Это вы уже, конечно же, смотрите сами. Но по всей вероятности нужно попробовать, как минимум поговорить, и, скорее всего, какой-то шанс этому человеку нужно попробовать дать. Это то, что у нас стучит. Что же у нас гремит, девчоночки? Что же у нас гремит? Я сегодня, девчонки, смотрю, такая розовенькая. Я сегодня загорела. Сегодня прям тепло-тепло, прям замечательно. Что же у нас гремит? Что же у нас гремит? Король Пентаклей, карта смерти и королева кубков. Да что такое у вас, девчоночки? И девяточка кубков, и десяточка жезлов, и девяточка жезлов. Ну, смотрите, здесь, конечно же, и десяточка мечей. Да за что? И семерка пентаклей, и десятка кубков. Ну, смотрите, стучит, гремит, на пороге стоит. Что у нас гремит? Ну, здесь кто-то впору, девчоночки, разберется с каким-то мужчиной. Здесь, возможно, у вас, девчоночки, это может быть, конечно, опять указывают на какие-то романтические отношения, но все-таки я допускаю, что это может быть и мужчина на работе. Все-таки я допускаю, что это может быть начальник, какой-то вышестоящий человек, с которым у вас выйдет такой серьезный разговор, серьезное выяснение отношений. Человек эгоистичный, и вам советуют от этого человека закрываться. Человек выдвинет вам какие-то требования, которые вам не понравятся. Вот что-то он скажет, возможно, для некоторых скажет: работайте больше, получать будете меньше. Такое может быть. Или же еще что-то такое скажет. Но вот здесь вам совет. Если у вас есть какой-то мужчина, вышестоящий по званию, там, по начальник ваш, который вот вам будет пытаться навязывать свое мнение, здесь вам советуют отстоять себя. Потому что если, допустим, человек будет как-то вас прогибать и говорить, допустим, я заплачу меньше денег, но работать придется больше, или еще что-то, закрываться от этого и не поддаваться его, так сказать, провокациями. Суметь умно аргументировать свои претензии и как бы от этого человека мягенько отойти. То есть ссориться, ругаться здесь не стоит, но как-то указать на то, что мужчинка, извини, дорогой, ты не прав, вот здесь, конечно, нужно будет. И здесь четко говорят, если вы настоите на своем, у вас действительно все получится. Вы сможете сэкономить, вы сможете сохранить вот эту самую семерку пентаклей. Да, не без труда, но вы сможете ее сохранить, потому что если вы поведетесь на его вот эти вот какие-то условия, вы действительно потеряете. И вот конкретно это все касается именно мужчины и именно, скорее, для большего количества людей работы. Для некоторых, девочки, у кого есть тайные отношения, то здесь, если есть тайные отношения, то здесь четко показывают, вот на работе, особенно если есть тайные отношения, то тоже будьте максимально осторожны, потому что ваш мужчина попытается вас как-то вот прогнуть, как-то вот поставить на место, это вам не понравится, поэтому будьте так как бы осторожны с этим человеком, который вот
ну, попытается вас, возможно, где-то немножко в финансах вас ограничить, такая тоже история может быть. И вы вот тут должны не сильно питать иллюзии, а проявить стойкость характера, потому что, извините, финансы вам и самой нужны. И поэтому проявите стойкость характера, и настоять нужно здесь будет на своем. Хорошо. Ну, это здесь больше такие дела финансовые, вот здесь такая история может быть. Ну, давайте посмотрим, а что же у вас на пороге стоит? Что же у вас стоит на пороге? Стучит, гремит, на пороге стоит. Что у вас стоит на пороге? Опа, король жезлов у нас стоит на пороге. И что он там забыл? Иерофант, так, и король мечей, великолепно, мои вы хорошие, и вы королева жезлов, ну, и чё? И влюбленные, ну что, девочки, поздравляю, доигрались. Ну, смотрите, четко карта выбора, влюбленные, король мечей, король жезлов. Ну кто? Очень многие из вас действительно станут перед серьезным выбором. И причем такой выбор по иерофанту. Вы будете очень переживать. Как же мне все-таки поступить? Как же мне поступить по справедливости? Кого же мне выбрать? Королева жезлов. То есть вы тут такая активная, сексуальная, красивая. И вот вы станете перед тем самым выбором. Два мужчины. Я, конечно, очень люблю, когда женщины выбирают. Но я знаю, что многие женщины не любят выбирать. Им лучше вот что есть, то есть, но выбор как бы это не очень есть хорошо. Вот вы, девочки, очень многие из вас прям вот на пороге станут перед выбором. С чем этот и двойка кубков? Ну, девчонки, вы будете выбирать сердцем. Что я вам хочу сказать? Вы будете выбирать сердцем. Кстати, для некоторых, я тут еще достала королеву мечей и двойка кубков. Возможно, для некоторых, ну, здесь может быть такая история семейная. Вы королева жезлов и король жезлов, королева мечей и король мечей. И влюбленные. Может быть, для некоторых это две пары семейных. И вот, допустим, выбор этих пар, допустим, куда поехать, что делать, как лучше поступить. Для некоторых такой будет выбор. Вот именно две женщины будут решать, а что же им делать дальше. Две женщины будут решать и думать, ну а мужчины ихние, они как бы все при них. Но вы вот будете решать, а как правильно поступить, возможно, куда поехать, возможно, что сделать. Но тут именно две женщины. Может быть, кстати, мама и дочка, или могут быть две подруги. Вот эти две женщины сядут и будут что-то серьезное для них решать. Вот у вас карта выбора, а как делать? А может так поехать, может так поехать, может туда пойти, может туда. Ну, в принципе, вот в ближайшее время вы будете конкретно заняты каким-то выбором. Но сразу могу сказать, выбор будет сделан правильно, потому что восьмерочка пентаклей и пятерка пентаклей перевернута. То есть тут действительно будет решение и карта силы. Однозначно выбор будет сделан правильно. Если вы будете выбирать среди двух мужчин, то вы сможете выбрать именно того самого мужчину, который вам по судьбе. Если вы с женщиной, с такой, с матерью, может, с подругой, будете выбирать что-то другое, то вы сможете правильно сделать выбор, допустим, куда поехать, куда вложить деньги, как поступить. То есть вы тоже сможете правильно поступить. Поэтому я хочу сказать, что у вас будет все великолепно. Смотрите, придете к общему знаменателю, договоритесь, и все будет хорошо. Вас вообще, девочки, показывают верховной жрицей. Умная, осознанная. Ну, в принципе, вы смотрите Таро, это уже говорит о том, что вы человек непростой, что в вашей жизни есть какие-то магические способности, что в вашей жизни есть эзотерика, что вы прислушиваетесь советам. И поэтому говорят, а не переживай, дорогая,
Ты верховная жрица, у тебя однозначно всегда и все будет хорошо. Хорошие на вас карты, девочки. Вы сможете избежать какого-то разрушения, сможете. И выйдете в стабильность и в умеренность. Вот такая здесь у нас получилась история. Девчоночки, мальчики, кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии и подписывайтесь на мой канал. Я вас всех очень сильно люблю и от всей души желаю вам здоровья, счастья, любви, процветания. Будьте счастливы. И самое главное, мира нам всем над головой. Дай Бог, мир – это, пожалуй, самое главное, что должно быть у нас. А все остальное приложится. Все, пока-пока. Всех вас люблю. До новых встреч.